Рекордный кредит в размере 3 миллиардов евро, который Европейский инвестиционный банк предоставил аэрокосмическому гиганту Airbus, пример того, как Европа наращивает свои мощности и стратегическую автономию в мире, где на нее нападают со всех сторон, заявила глава ведомства в интервью Euronews. To Airbus, a €3 billion loan, the largest ever to a corporate by the European Investment Bank, precisely to support their strategic plan in the area of aerospace and also security and defense. I think it's a good illustration of how Europe is ramping up its capacity and strategic autonomy. Этот шаг рассматривают как часть более масштабных европейских усилий по восстановлению конкурентоспособности на фоне жесткого соперничества со стороны США и Китая. Airbus is the great success story of Europe. I would argue the European Investment Bank is also one of Europe's greatest success stories. Profitable company, a global leader in key areas, aerospace, security and defense. And so that's why I think it is important to also flag those areas where we are moving in the right direction. Документы на выделение первого транша в размере миллиарда евро были подписаны в Брюсселе в понедельник. Недавно Европейский инвестиционный банк начал вкладывать в оборонную инфраструктуру и сегодня движется к рекорду – 4,5 миллиарда евро в 2026.